На конкурс дети читают стихи. Виктория Хлупина, 5 лет. Стихотворение называется «Раз морозную зиму написал Ковренко». Раз морозную зимой вдоль опушки лесной шел медведь к себе домой. В теплой шубе меховой шел он к своей берлоге по проселочной дороге, и шагать через мост наступил лисиный хвост. Подняла лисица крик, зашумел темный лес, и медведь испуг вмиг на сосну большую влез. На сосне веселый дятел белки домик конопатил и промолвил ты, медведь, должен под ноги смотреть. С той поры медведь решил, что зимой надо спать, по тропинкам не гулять, на хвосты не наступать. Он в берлоге пес мятежный спит зимой под крышей снежной и доволен без проста, что родился без хвоста.